до домой сюда, хорошо, я ну, интересно. О! Садись в машину! Сейчас вот прям. подошел парковщик, да, вот, подошел парковщик, садись в машину. Добрый день. О, видите, тут события развиваются. Сейчас секундочку, я вот... По поводу парковки нашего руководства и по поводу этой парковки вообще. Ни трудового договора, никаких документов. Этот баран, извиняюсь, это за нашего руководства. Он только рубает свои бабки. А кто руководство? Юденко. А что он организовал? У него документов нет. в настоящее время нет. Привет прокурора Николаевской области города Первомайска. Разглянуты наши листы. Результатом проведенной переверки правомайскому голове 1.11.13 внесе подання до усунення порушення законодавства, яке розглянуто на дане питання ФОП тоді, ще Волобуєвий, да, да, займала... у разі не виконання умов до надання права на організацію паркування транспортних захистів міста Піромайська буде розірвано. У зв'язку з тим, що всі договори на даний час не виконані. Паркування здійснюється порушення правил паркування транспортних засобів, затверджених постановою МКУ. На даний час розірвано. Піромайська міжнародна прокуратура розпочата перевірку у порядку нагляду за державним застосуванням закону у сфері управління об'єктами державної та комунальної власності місь... піромаської міської апарат. Тобто план до нічого не такий ну, для лоха, як говориться. документы там, которые дал, подпись, то есть драмашки нет, решения сессии нет. О, Ох и царь, охот. потому что он депутат. Но ну, у меня есть документы, те, которые я нам выдал. Я хочу, чтобы вы посмотрели, вот даже сняли на камеру, чтобы где-то их можно было предоставить. Потому что парковщица снизу. Ира, вот это же она мне позвонила, да, чтобы... Она тоже хочет поговорить, и мы едем к ней. Мы ну, по пути снимаем дорогу, как тут Хорошо, все, я сейчас возьму документы, это вместе спуститься к ней. Это же на... Да, еще парковщик собирает деньги. А где припарковаться можно? А? Где можно припарковать? Вот Сколько стоит парковка? 5 гривен час. 5 гривен час? 5 гривен час. 5, да. Ты на основании каких документов имеешь право собирать эти деньги? На каких документах? Да. На основании чего ты собираешь деньги? Ну, поставил Кто поставил? Я не помню просто фамилию. Как ты не помнишь фамилию? Просто подошел мужик и сказал, что собирать деньги. Мне просто по знакомству предложил работу, я согласился. Все. По знакомству с кем? А? С отцом. Не, я имею в виду, кто предложил работу. Ну, а отец мне предложил. Я понял, директор yeah. кто? О, я не помню, я ж не каждый, я не помню, как его фамилия. – Ну, вот сейчас ты собираешь ну, зарплату, денег. ты до кого идешь получать? Зарплату ты где получаешь? Сверху базара. Mm, в шо? конце месяца. Что там, там, там стоит Ну, как, типа, тоже на парковке, я ей сдаю кассу. А, а потом, кто, потом в конце кто месяца... Это? Кто, и это? Я звать? Алла звать. Алла? Yeah. Алла фамилия? Фамилию не знаю. А, а твоя фамилия? Кулик. Свою ты знаешь, а yes. деньги, кого получаешь, не знаешь. Что? А когда ты получаешь деньги, каким образом ты их получаешь? Есть какая-то ведомость, а ты расписываешься за получение или как? Нет. А как? А сколько ты получаешь? 25%. От чего? От всей кассы. От украденных? Да. Эй, красавчик. То есть народа по беспределу забрали, а тебе 25% откатили, да? Ну, да. нормальная схема воровская. Пойдет. Ну, а хоть э, в знаках сколько это денег? А? В знаках сколько денег? Ну, сколько типа ты в месяц? В месяц да? сколько получаю? Сумма. Да, ну, не больше 500 гривен. 500 гривен? Да. И это ты работаешь базарные дни только, да? да? Ну, полдня, да? Да, до 12. А сколько ты за один собираешь ты денег За день. Ну, смотря день. Если там, например, ну, а всегда, вот. среда пятница, то по 150. А если и неделя, то там до 200. И все деньги ты относишь вот этой гражданке Волобуевой, да? Да. Сегодня какое число? 12 Какой месяц? Август. Какой год? 14. 14. 15 аппарате на кассовом аппарате посмотри, что у тебя написано? Какое число? Выбей. А тут ты печать, только время пишешь. Только время, даже число не пишет. Нет, смотри внизу, вот куда-то должно. 13.08. А дай чек. Спасибо. Да я тебе теперь 5 рублей должен? Конечно. Ты что, ты да, что? давай, не стоял. Пок... давай, стоял, ты на Стоял, там написано, на, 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 на... ну, пацану надо дать, ⁇ -мо ⁇ Что я? Даром чек тебе дал. Вот это ты и меня развел. Молодец, красавчик. Мы Молодец. Ну, спасибо, давай. Здравствуйте, мы до вас, да. Ну, властно, есть какие-то жалобы там. Жалобы, полно. Работа, во-первых, зарплата. У нас всегда получали, мы, мы 25% возле корпуса, мы получали 30% возле корпуса 25%. Потом пришло новое начальство, но сделало всем одинаково, что там возьмите количество машин возле корпуса, возьмите, количество машин здесь. Это самое. Пришло новое начальство, сделали всем одинаково 30%, а сейчас вообще 25% всем сделала. Получаем копейки. Я в том месяце получила 75 гривен. Мы, мы работаем 175 гривен за месяц. Мы работаем неоформленные. Сейчас еще высчитывают налоги. Не оформленные и, и налоги высчитывают, высчитывают налоги? 175 гривен зарплаты, что а, то есть это вас с малой зарплатой, но еще и решили еще да. надурить, да? Да. Ага, понятно. Да. Возле корпуса была высыпана машина щебня. Она всех перестала пред фактом. С каждого высчитывается по 100 гривен. По 150. Что по 150? В связи с чем это связано? Ты, как руководитель, это твоя территория, ты получаешь отсюда деньги. Пожалуйста. За что ты с меня рассчитываешь? Дело в том, что мы, помимо того, что привел на 25%, с чем это связано. Я плачу налоги. Какие ты налоги платишь, если мы официально никто не устроим? Кому ты платишь налоги? За что? Как он сказал, я каждый месяц отвожу котлету в Николаев, чтобы было все тихо и скрыто. Ты же видел, на кассовом аппарате нет, он не пломбир. Знаки там, я не знаю, там ну, одни сейчас соответствуют. А то, что там знаки не соответствуют. И документы тоже тут от фонаря. Я же показывал, у них ромашка не подписана. Откуда взять эти расценки? Вообще, я живу в такое тяжелое время, что легковой автомобиль за час 5 рублей, микроавтобус 7, вантажный 10. Сегодня у меня постоял 3 часа. Люди некоторые приезжают, там помидорами торгуют или 5 часов. Ему надо дать 70 гривен. За что? В это время. Он за свои деньги вырастил, собрал, привез. Еще в никуда доедет. Люди требуют. Кабинет министров еще указ никто не отменял по поводу паркомата. Их отсутствует. Так позавчера по телевизору передавали э, в Одессе, забрали парковщика в милицию, в отделение милиции и таким крупным, крупным планом показали, сказали, нету паркомата, не думайте поедете хоть пять копеек. Видите, кого он набрал на работу? Детей понабирал. Он, видно, не знаю, два слова до кучи связать. С кем он работает? То есть, вывод, он работает, Вывод такой. После прошлогодних наших акций по ликвидации незаконных Стало парков, еще хуже. Э, стало еще хуже. Хуже в плане чего? В плане того, что э, одну незаконную организацию вроде как э, по указанию прокуратуры незаконную, которая существовала, ее предупредили от, об ответственности, ее как бы ликвидировали, на себя взял полномочия другой, э, как его... Юденко. Э, который может по беспределу собирать, просто, просто по беспределу, не обустроив свое рабочее место, на котором он зарабатывает деньги, э, не оформив людей, э, куда-то собирать бабло и куда-то куда да. их отвозить какие-то котлеты. Просим принять меры какие-то, потому что то, что какая была организация до этого, она так и осталась, просто она была директором, сейчас ИО. Тот отдыхает на море, она как была у власти, так она и есть, так она и есть. Деребанят свои бабло. Только когда правый сектор ходил, когда осенью проверял? Мы, вот я, Олег, мы, мы общались с ними. Она почему-то жилетку спрятала и пряталась даже во дворах. Ну что, ты выйди людям, расскажи, на каких-то условиях работаешь. Если так же законно, да. почему куда почему прячетесь? Удевает? Это не что так и бабки себе, а также что же они дают. Так это... так вот я же говорю, после прошлогодней вот нашей акции, она там несколько недель длилась, и после этого мы еще долго в судах, ну не в судах, а в прокуратуре, в уровне э, милиции этот вопрос поднимали, везде было сказано, что это незаконно, и было вынесено решение, по-моему, кем-то там говорит полковник, что будет проведено прозрачно ну, тендер на замещение вот этих вот рабочих мест где любой из вас любой из граждан первомайска может принять участие взять себе кусок дороги под парковку где он будет заниматься трудовой деятельностью при этом он приведет ее в порядок, вопросов к тебе никаких нету. Ты просто наведи порядок, сделай, чтобы люди, которые на тебя работают, были довольны, люди, которые паркуются, были довольны, и э, граждане, которые едут после рынка, тоже были довольны, что тут есть дорога, что человек зарабатывает деньги, но он при этом еще и вкладывает туда. Он отремонтировал дорогу, На что он сказал, да это нереально, тогда лучше ничего не делать. Ну тогда ничего не делай, зачем ты на общественном собираешь деньги? Общественное, а ты собираешь деньги себе в карман. Мне кажется, тут уже должна заняться не только прокуратура, Совершенно а верно. еще и какие-то органы, которые э, занимаются преступлениями против государства. Э, деньги у народа собираются, до не доходят. Ну, я не могу делать выводов, я не судья, но тем не менее есть какой-то там УБЭП у нас. Но ну, мы будем звонить еще прокуратуру. У нее Хорошо, это было термин и так вообще договор не подписали, потому что я общалась с женщиной, которая подписывает договор, и она сказала, что говорит, прокуратура, занимается, прокуратура, занимается парковками, и говорит, если заведут прокуратура не дела, то термочек, занимается, прокуратура, я показывал письмо, уже дала ответ на это. Это противозаконно, точка. Ну, противозаконно. Дальше, какой? Инструмент сейчас должен э, вступить э, в действие. Если прокуратура сказала, что это незаконно, Що должно произойти дальше? Ну, Я так понимаю, кто-то должен кого-то наказать, кто этим занимается, да. потому что это противозаконно. Почему этого не... А, я забыл, котлеты. Да, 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 да. -да. Надо ж обязательно за эти котлеты сформировать. Вы ж нічого не робите для этого дела, Так? Не. Вы гроші где вы деваете гроші? Ми тільки ось... ви. Ні, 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 ні. Ви почули звіт, зараз вони жалуються на своє руководство, що воно їх обтирає, в тому числі, а їх оставляють. Ми, наборо за вас, а ви ще самі робить. Ну я не знаю. ну, Ви ж не почули звідки не знаєте, що правда? Я просто йду, мимо і проходимо. Що ви тут зробили, хто хто це виберете гроші? Так, куди ви їх діваєте? Що ви робите? Приїхав. Водитель на нас, і так же само руководство раніми оставить. Почему з той сторони дорога погана, до ж на хороша машина і туди. Ви абсолютно прави. Спасибо да, вам за розвитку. Надо бажать до мера в прокуратуру і да, наказывать того, это... повну... зрели, що прокуратура вже дала наказувати. что это незаконно незаконно. Вот о чем ми ведемо розговор. Только сейчас уже сами парковщики збунтували. сами парковщики взбунтовались против того, что происходит. Уже їх подведемо дарі. Потому что есть документы, тут, наверное, нет документов. Я должен обзывать его человека. Так он нам это самое Я вот о чем вот, говорю. Так, я так, два страдаю, yeah. и плюс еще той, потому что ему мало. Я же говорю, это надо якось определиться. Дело в том, что ты создай людям условия. Да, не нужны документы. Я я я яма, яма, на яме и где-то машины приезжают. Совершенно прийти, верно. Вот я вот что... Подя людей, я об'ясняю, що ви прижміться руководство, тому що він вже діля... остається не ми. І люди а... вимочаються на нас. А тепер хай визивають у прокуратуру, на суд. Пускай людям розкаже, де одіваються дітей, що їм гребе мільйони, з ці ринків, — вокруг гриб. Тобто, до... Тут до велика, бути, так. Да. Да. От хай розкаже людям, він зараз на морі дихає. Mm? Хай приїде і розкаже людям по телевізору.